Потом... Это, Анечка. Это Анечка, на данный момент координатор мобильных бригад медиков. Меня зовут Женя, я точно так же нахожусь в мобильной группе, собственно говоря, как и все здесь находящиеся. На данный момент я занимаюсь тем, что пытаюсь координировать медикаменты, которые находятся на территории Майдана, в Михайловского. Контроль оборота. Меня зовут Денис, я один из членов мобильных бригад. Кожну ніч заступаємо на зміну, чергуємо на, на якійсь барикаді в мирний час. Під Час бойових дій допомагаємо, пішко витягуємо хворих. Олексій Альоша. Фактично керівник медичних мобільних бригад. Во время бойових дій на Грушевського. Каждые 5-10 во время горячки 2-3 минуты раненые, раненые, раненые. Два трупа принимали. Вот это же самый известный нигаян и белорус. Вот. Опять-таки пришлось все делать самим. Штаб Именно. даже первые два дня в событии месячной давности не знал о том, что на Грушевского 4 людям оказывают помощь хирургическую, что людей там спасают на месте. Просто даже не в курсе было. К ним обращаться было абсолютно бесполезно. По той простой причине, что а, они создали просто бюрократическую, бюрократическую систему, систему, классическую. А, классическую. Пользуясь случаем, было изъято с Грушевского 4, был изъят весь инструментарий хирургический, опять-таки, который принесли, собственно говоря, мне лично, когда все началось, и я обеспечила это все. И когда элементарно э, оторвала парню буквально перед медпунктом пальцы. пальцы на руках, ему пришлось резать это все. Э, у него было полушоковое состояние, ему использовали последнее антишоковое. Вот, и резать пришлось это все обрабатывать как бы обычными ножницами, потому что буквально за пару дней до этого, пользуясь моим отсутствием, был вынесен полностью весь хирургический инструментарий в неизвестном направлении. Первые события на Грушевского, когда там шла мясорубка, люди много-много-много чего несли, медикаменты там, оборудование, все это супер затоварено, там буквально на миллионы было. Вот, и все это вывозилось на склады, но тогда это нами воспринималось нормально, потому что их было до хрена, вот, их просто было море. Когда я числа, 19 января, стала на пост координатора мобильных э, э, бригад, вот, э, и началась мясорубка на Грушевского, и не было ничего, не было ни ампульных, не было ничего для хирургии абсолютно в штаба не оказалось. Вот. Я сделала запрос своим друзьям, и пришел это, эти 16 коробок. Как раз прибежал гонец э, с тем, что срочно нужно доставить там какие-то шприцы, катетеры э, и тому подобное. Вот. инструментарий, шумный материал. А вот, э, в это время оказался на этаже, ну, как-то так случайненько, просто-напросто. Э, Микола Федорович у нас там при штабе, фамилию не скажу, ну, не знаю. Ну, типа один из вот который увидел эти коробки, видел, что я их распечатываю, вот, и начал просто-напросто говорить о том, что сейчас это все я изымаю, и это отправляется на дальний склад. На вопрос, какой нахрен дальний склад, у нас война, какие могут быть дальние склады, человек включил, ты что, медик? Ты не медик, а я военный хирург. Поэтому ты заткни свою пасть, а это я изымаю, вожу на дальние склады. На мое возмущение, вот человек просто-напросто сказал, охрана, выведите ее нахрен отсюда прямым текстом, чтобы ее больше на третьем этаже не было. Коробки уехали в течение 15 минут, не распечатываясь. И это потом продолжилось, просто-напросто началось с этих 16 коробок и продолжилось массовым вывезением, вывезением медикаментов на какие-то дальние склады. И это продолжается сейчас. 21 числа, значит, мы попытались зайти э, в штаб, который они на данный момент организовали на территории Михайловского министерства. в значит, Мы попытались зайти и им объяснить, что ребята, ну, что происходит вообще, куда вывозятся медикаменты и что это, если мне звонят с 18-й больницы, говорят, у нас там лежат раненые, мне говорят, что ребята, нам нужны такие такие медикаменты, составляют вам список полностью. Я к ним подхожу, даю этот список, а они вместо этого полтора часа устраивают на раду совещание, и потом из этого списка выдают там одну третью, в лучшем случае и говорят, что у нас этого нету, а оно лежит. Причем лежит огромными миллионами, просто количественными эти препараты лежат и при этом я вижу, как заезжают машины, туда загружаются эти медикаменты, и они просто выезжают. На вопрос, куда они выезжают, вот они выезжают на дальние склады. Опять же, вот они выезжают на дальние склады. Зачем? Зачем? Для чего они выезжают на эти дальние склады? Уже нет штурма, нет ничего, нет опасности что-то потерять. Зачем что-то вывозить? Они здесь нужны. После скандала, после того, как вызвали просто охрану, сказали, выведите ее отсюда, опять же, это сделал лично Мусий. Сейчас уже три дня из Михайловского собора вывозятся медикаменты. Буквально сегодня вывезлось, насколько я знаю, пять машин. Это то, что люди мне сообщили. Это продолжается дальше. Люди, там медикаменты, у них на сайте, они висит, что надо медикаменты, везите, люди, везите, нам нужны медикаменты. Да не нужны они нам, у нас, слава богу, верните то, что забрали. верните то, что вы забрали. А они говорят, что везите, люди, везите, везите медикаменты. Люди их несут, люди их свозят, а они их вывозят. И вывозят на какие-то непонятные дальние склады. Буквально за несколько дней до событий вот этих вот последних, все медики мобильных бригад, медики при сотнях, встали на дыбы с вопросом о комплектации медикаментами, вот, о том, что вообще в принципе происходит в штабе с организацией и с обеспечением медикаментами, вот, препаратами и прочим. Вот. Вышел господин Мусей. Вот. И когда начались воз выражать мнение свои люди, когда начали задавать вопросы. Было просто-напросто четко сказано, ребята, вы кто? Вы волонтеры. Что-то не нравится, вы, до свидания. Вы волонтеры. Самое отвратительное то, что после всего этого, то, что сейчас происходит на Михайловском, вывоз данных медикаментов, и они пытаются опять систему ту пользоваться той системой, которую они пользовались на профспилках. Самое отвратительное, что когда пытаешься с ними общаться, они кричат, мы биндовали, мы помогали людям. А на самом деле их там не было. Они... Ни одного не было. Они запрятались, они обосрались и они сидели, блин, просто э, по норкам сидели и наблюдали за всем этим. А когда все это закончилось и люди начали свозить массовые медикаменты потому Они что снова помощь, сели на ресурс. Они снова сели на ресурс и кричат, что вот мы такие хорошие. Ну, Где же они были? Скажите мне, пожалуйста. Видите, чуть -чуть. Где же они были? Скажите мне, пожалуйста, когда это все происходило, когда мы с ребятами выносили раненых на передовой, под пулями стояли, под гранатами. Где они были? Даже мне звонила буквально вчера помощник Ханенко, этого нашего, который э, депутата, вот свободовца, который возглавляет полностью медицинскую службу. У а которого сеть У которого сеть аптек, у которого сеть аптек ну, да. А, вот в городе, по слухам. А вот э, звонила помощница с вопросом, а что происходит? А сколько бригад? А какие люди вообще на Майдане? А, а, а дай ну, дай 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 вообще то есть, А, а вообще-то, ну, как бы штаб этим должен заниматься. В общем, то, что вывозилось, это такая система ниппель. Все туда ничего обратно. То есть вообще ничего. Хотелось бы сказать еще по поводу mm. раненых, которые находились на проспелках, которые лежили в связи с тем, что они просто сгорели заживо. Сгорели заживо по какой причине? По той причине, что когда они туда сносились, эти раненые, мы все кричали, выбиваем двери на третьем этаже и просто скрываем. Кабинеты. Кабинеты, да, и размещаем их там, потому что Потому что это третий этаж, и потому что там медицина. А, за ш... Нам заявили, что ребята, это незаконно, мы этого делать не будем. И раненых рассоскали просто по этажам выше. Когда происходила эвакуация, а, их просто не смогли вынести, не успели. И люди просто сгорели заживо. Благодаря этим уродам, которые сказали, ребята не Что вы делаете, мы этого делать не будем. Причем, да. э, причем и людей. Кто Опять же, тот же Мусий, э, тот же Ханенко. И когда у нас пошел такой огромный поток раненых, когда их просто-напросто негде было размещать, вот, мне пришлось э, и этим должен был вывозом раненых на больнице, должен был заниматься 320-й кабинет и это было поручено Софии. Она говорила, прибегала, за мной бегала толпа автодозора, водители и этот самый. Она говорила, не трожьте меня сейчас, вообще не трожьте меня. Я просто чуть ли не пинками, образно говоря, выгоняла эту Софию в коридор, мы бегали над каждым врачом, я говорила, кого, кого, кого. Врач разворачивался, говорил, этого мы уже заштопали, его надо срочно вывести в больничку. Этого вот мы сейчас, вот сейчас под заклеем и его тоже на, же надо выводить в больничку, вывозить. Она поворачивалась ко мне и говорила, ну вот видите, некого вывозить. Когда было заставлено, не то что третий этаж и все остальные, уже на кухне просто тяжелые раненые лежали, и мы залетали, и просто были машины, и ребята к подлетали, ребята, кого вывозить. И мы просто залетали туда и самостоятельно хватали ребят, загружали их в машины и эвакуировали раненых. Вместо того, чтобы организовать вывоз людей на больницы, они этих людей, даже тяжелых, отправляли на этажи выше, просто напросто туда где даже не было медицины я непосредственно столкнулась с тем что человека который получил пулевое ранение в лоб чуть выше лба пулевое ранение в шею рядом с сонной артерией открытый перелом кисти вот, которые просто перебинтовали и это сочилась кровь через все бинты его даже не на носилках, просто-напросто отправили на четвертый этаж. Проблема в том, что если бы они вовремя включили мозги и вовремя это координировали, если бы они вообще занимались этой координацией, не погибло бы столько людей. Они кричат, что погибло всего там до 200 человек или порядка. Вот, это, это неправда. Это неправда. Погибло гораздо больше людей. Гораздо больше людей погибло. Такое ощущение, что они просто боятся это все оглашать. Да чего бояться-то, по большому счету? Нет, я в жизни, я, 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 наверное, никогда не забуду лицо того мальчика, которого мы несли на носилка, тяжело раненого. И он до последнего, знаете, что он делал? Он, он пел гимн. Он погиб, он не выжил. Но на носилках, последнее, что он произносил, он пел гимн. А ну, я б з того приводу знову повернулася до роботи штабу, який замість того, щоб забезпечити всі нами керує політ керують політики, навіть медиками, так, той самий Ханенко. От, і вони дуже добре вміють розмовляти так. і йти на якісь компроміси, і сідати за круглі столи, і бла бла бла. От, але чомусь вони не додумалися побалакати про те, щоб медиків не чіпали. Ні домовитися про те, щоб не чіпали медпункт, ні домовитися про те, щоб е, забезпечити захист, щоб не стріляли в медиків. От. Підняти те питання, його на деби підняти, поставити його ребром, я не знаю, зробити щось в тому напрямку. Просто-напросто кудись подіти елементарний захист, коли знають, що вже всі покоцані побиті постріляні. Їдисто, що вони пытались сделать, це вирішити якісь свої політичні і фінансові що, От Як е, наших троє лідерів в лавках вели Майдан, як вони зливали постійно самі ну, і, Майдан. Як вони зливали Майдан, а тих, хто здорово мислив, хто у кого в е, морі не те, що здорове зерно було, а те, які... Говорили дійсно толкові речі, вони називали провокаторами. І тепер головне таке питання їм задати, а дідько, ви взагалі там? Чого, чого ви там зараз а, починаєте ділити те, за, за що, що, люди, вам не що вам не належить, за що люди гинули, за, які, що люди гинули взагалі за свою гідність і а, за свою свободу. За свою свободу. Ну, можна. Зробити один такий висновок дуже хороший, що є люди, які погоджуються бути рабами, а є люди, які не погоджуються бути рабами. Бо насправді ця ситуація, що відбулася там і відбувається зараз там в медичній службі Майдану, вона моделює всі ті процеси, що відбуваються в нашій країні, в нашому суспільстві. Це те саме. Є зверху начебто мудрі керовники, які вирішують свої там якісь завдання. Ми як ресурс, коли не потрібні, доплачу. Це не те, що нам потрібно. Це не те, що потрібно країні.